Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna, chers dévots, nous avons chanté plusieurs mantras qui glorifient Shri Varahadev. Дорогие преданные, мы пели много мантр, которые прославляют Шрила Махадев. Varahadev. Варахадев. Et nous avons glorifié ainsi Shri Nityananda Prabhu. И мы прославили тоже Шри Нитянанда Прабху. Donc aujourd'hui c'est le jour d'apparition de Shri Varahadev. Сегодня день рождения, появления, День явления. день явления Господа Varahadevi. Господа Варахадева. Donc, et demain, c'est l'apparition de Shri Nityananda Avaduta Nityananda Prabhu. И завтра день явления Нитянанда Прабху. Donc, parce que nous ne pouvons pas fêter ça demain, parce que tout le monde travaille, donc on a décidé de réunir deux fêtes et fêter tout aujourd'hui. Так как многие завтра работают, мы решили объединить эти два праздника и праздновать их сегодня. Et parce que les dévots ont fait beaucoup de préparations pour Shri Varahadev, Shri Nityananda Prabhu, on est un peu en retard pour la conférence. И так как преданные очень много служили для того, чтобы удовлетворить двух святых, Двух господ. двух господ, мы немножко задержались. Donc, et notre conférence sera un peu plus longue, pas plus longue, mais un peu plus décalée, et le prasad aussi sera un peu décalé. И в результате нашей конференции немножко задержится, и просад тоже немножко задержится. Ok. Donc, on va parler un peu de Shri Varahadev d'abord. Сначала мы поговорим немножко о Шри Варахадев. Сначала Varaha. Вадахадев. Varaha. V-A-R-A-H. Varaha. Вадаха. Non, Varaha. Ваджаха. Varaha. Comme Rama. Вараха. Varaha. Вараха. Comme ça. Varaha. Варахадев. Да, Юля, Окей. что если есть слава. Donc, Varaha. Варахадев. Donc, on va parler d'abord de Varaha parce qu'il est apparu plus tôt que Shri Nityananda Prabhu dans ce monde. Мы говорим сначала о Вараха Прабху, потому что он явился раньше, чем второй Donc, on преданный. va respecter l'ordre d'apparition. Donc мы уважим порядок появления, явления. Donc, qui est Shri Varaha? Кто такой Шри Вараха? C'est Shri Krishna. Это Кришна. C'est quelque chose de très difficile à comprendre. Это очень сложно понять. Nous acceptons par la conscience, nous acceptons que c'est Krishna. Мы допускаем, что это Кришна. Mais c'est très difficile d'admettre que c'est la même personne. Но это сложно очень допустить, что это одна и та же личность. Par exemple, imaginez que Olivier vient avec l'apparence de Rasalila. Представьте, что Оливье пришел в обличии Расадевы. Rasalili. Ça sera très difficile, même si on sait que c'est lui, ça c'est très difficile d'admettre que c'est la même personne. Это очень сложно допустить, что это одна и та же личность.
même si on appuie sur notre conscience, sur notre mental, c'est difficile à admettre que c'est la même personne. Даже если мы опремся на наш разум, на наше сознание, это очень сложно допустить, что это одна и та же личность. Donc pareil, quand tout le monde a vu Shri Krishna sous la forme d'énormes sangliers, Точно так же, когда увидели Шри Кришну в качестве громадного форме, не в качестве, а в форме. В форме громадного вепря. Donc, c'était très difficile d'admettre que c'est la même personne. Это было очень сложно допустить, что это одна и та же личность. Parce que quand on connaît quelqu'un sous telle ou telle forme, on l'identifie avec cette forme. Потому что мы всегда идентифицируем личность с какой-то формой. Et en fait, la forme est liée avec le nom et la forme est liée avec le lila. Форма связана с именем, а имя связано с... А также связано с играми. С развлечениями, да. Okay? Donc, le nom, le divertissement et la forme sont liés. Имя, развлечение и форма, они связаны, взаимосвязаны. Il suffit de changer un de ces trois composants, les deux autres changent. Достаточно изменить один из этих компонентов, и другие тоже изменятся. Par exemple, on ne peut pas dire « Ah oui, Varaha, c'est celui qui a monté la colline Govardhan ». Мы не можем сказать, что Вараха – это та личность, которая подняла Говардхан, холм Говардханы. Pourquoi? Parce que Varaha n'est pas habitant de Gokula. Почему? Потому что Вараха, он не житель Гокулы. Et pourquoi? Parce que cette forme ne peut pas rentrer en fait dans Mathurya Lila de Vrindavan. Почему? Потому что эта форма не может войти dans Mathura Riva Vrindavana. Par exemple, Mère Yashoda ne peut pas prendre Shivaraha sur ses genoux, lui donner son sein, caresser, embrasser. Точно так же мать Яшода не может взять Вараха на свои колени, дать ему свою грудь, полоскать его и так далее. Pourquoi? Parce que cette forme est liée avec un autre lila. Почему? Потому что эта форма связана с другой игрой. Et automatiquement le nom change aussi. И автоматически имя также меняется. Donc le nom, le divertissement et la forme sont liés très très fortement. Так что имя, развлечение и форма очень сильно связаны. Donc pour jouer tel ou tel divertissement, Krishna change sa forme. Для того, чтобы играть то или иное развлечение, Кришна меняет свою форму. Car la forme contient le contenu. Так как форма содержит содержание. Qu'est-ce que c'est le contenu pour une forme de Krishna? C'est une humeur. И что такое содержание для формы Кришны? Это настроение. Par exemple, imaginez Shivaraha qui est allongé sur l'océan causal dans le Yoga Nidra et il commence à sortir de ses les différents univers. Представьте, что Вараха лежит на причинном океане и из своих пор начинает испускать различные вселенные. Ça ne correspond pas. Pourquoi? Parce que l'humeur ne va pas avec la forme. Это не работает. Почему? Потому что настроение не соответствует форме. On peut toujours imaginer que Shivaraha, un grand sanglier, danse la danse Rasa Lila avec les gopis. Мы можем всегда представить, что Вараха танцует в виде громадного вепря с гопи. Танец Раса Лила. Танец Раса Лила. Donc, mais
est-ce que ça rentre dans l'humeur de Danse Rasa Lila? Est-ce que ça rentre dans l'humeur de relation avec les gopis? Но это может разве войти в настроение в отношении с гопи? И в смысл танца. Да, разве это может... Ну да. Да. Ok. Donc en effet, la forme, en fait, absolument correspond au contenu. Так что форма всегда обязательно соответствует содержанию. Et comme nous avons compris, le contenu dans ce cas-là, c'est pas un contenu juste narratif, c'est un contenu d'humeur. И как мы поняли из того, что только что было сказано, это содержание настроения. Да, если ты не устал. Спасибо. Donc, quand Krishna vient dans une forme d'un sanglier, ou d'un cygne, ou d'un poisson, ou d'une tortue, Когда Кришна снисходит в форме вепря, в форме черепахи, либо в форме рыбы, il n'est pas conditionné par ces formes. он никогда не обуславливается этой формой. Ça ne veut pas dire que Krishna est devenu une tortue. То есть это не означает, что Кришна стал черепахой. Non, il reste toujours Krishna. Кришна всегда остается Кришной. Même si Krishna vient sous la forme d'un moustique, Даже если Кришна проявляется в образе комара, il ne perd pas ses qualités. он никогда не теряет своих качеств. Il sera toujours le plus beau, Кришна всегда будет самым красивым, le plus fort, самым сильным, le plus intelligent, самым le разумным. plus glorieux, У него будет безмерная слава, le plus riche, etc. будет обладать бессмертным богатством и так далее. Quand Shri Varahadeva est apparu, Когда же Шри Варахадева проявился, donc, il était le plus beau. он был самым красивым. On ne pouvait pas imaginer qu'un sanglier peut être plus beau qu'un homme. Конечно же, мы не можем представить, что какой-нибудь вепрь, кабан будет красивее человека. Et pourtant, il était plus beau que tout le monde. И тем не менее, он был красивее всех на свете. C'est extraordinaire. Это потрясающе, не правда ли? Pourquoi? Parce que c'était Krishna lui-même. Почему он был красивше всех? Это объясняется тем, что Варахадева был самим Кришной. Ça change tout. И это все меняет. Donc, et la forme, en fait, qu'il prend ne diminue pas ses qualités. Форма, которую принимает Шри Кришна, не ограничивает, не уменьшает его качеств. Il peut faire tout dans n'importe quelle forme. Кришна может делать все, что ему заблагорассудится, какая бы ни была его форма. On a un autre nom de Krishna qui s'appelle Urukrama. И, Кришна обладает еще одним именем, это имя Урукрама. Urukrama veut dire qu'il agit d'une façon qu'on ne peut pas apercevoir qui a fait, comment il a fait. Урукрама означает, что Кришна действует таким образом, что никто не может понять, кто же действовал и Ça veut dire, каким образом. ça veut dire qu'il n'a même pas besoin d'apparaître. То есть Кришна даже не нуждает, Кришне даже не нужно проявляться. Il peut tout arranger sans apparaître. Кришна может сделать все, что ему заблагорассудится, не проявляясь в физической форме. Pourquoi il apparaît? Почему же все-таки он проявляется? Pour ses propres divertissements. Лишь только с целью развлечений. Pour faire plaisir à ses dévots. Лишь только с целью доставить удовольствие его преданным. Donc, comme le nom, la forme et le divertissement sont étroitement liés, Так как имя, форма, развлечения тесно связаны друг с другом. donc son entourage est lié aussi. Окружение Кришны также тесно связано. Donc son entourage, c'est ses dévots proches. Окружение Кришны – это его близкие преданные. Et chaque fois quand Krishna change son apparition, son apparence, Каждый раз, когда Кришна меняет облик, pour jouer tel ou tel divertissement, ses dévots proches changent
leur apparence aussi. Для того, чтобы проявить то или иное развлечение, его преданные из близкого окружения также меняют облик. Quand Krishna, par exemple, est venu dans ce monde pour revivre Radha Bhava, К примеру, когда Шри Кришна проявился в этот мир для того, чтобы испытать или пережить Радха Бхава, l'humour de Srimati Radharani, то бишь настроение Шримати Радхарани, il a pris la forme de Shri Chaitanya Mahaprabhu. он принял облик Шри Чайтани Махапрабху. Il est devenu Tvisha, ça veut dire celui qui n'est pas foncé. То есть он стал твишей или светлым. Donc, il était plus comme Shri Krishna qui est Shyam, foncé. То есть Шри Кришна уже не был шьямой, что означает темного цвета. Donc, c'est des dévots proches, en fait, qui voulaient partager aussi les mêmes divertissements avec Krishna. Близкие преданные Шри Кришны, желавшие также принять участие в его развлечениях, Ils ont aussi changé leur apparence. также изменили облик. Par exemple, Lalita a pris la forme de Swarup Damodar Goswami. К примеру, Лалита приняла форму Шилы Сварупы Дамодара. Vishakha a pris la forme de Ramananda Rai. Вишакха приняла облик Рамананда Рая. Hanuman a pris la forme de Murari Gupta, Хануман стал Мурари Гуптой etc. и тому подобное. Il y a plusieurs apparitions comme ça. Есть много подобных проявлений в Чайтанья Лиле. Donc, pourquoi les dévots aussi changent leurs apparences? Почему же преданные, подобно Кришне, меняют их облик? Pour rester dans le même humeur, dans le même contenu. Они делают это для того, чтобы оставаться в том же настроении и находиться в том же самом состоянии, содержании. Donc, Shri Varahadev, c'est Shri Narayana, Шри Варахадев является никем иным, как Шри Нараяна, qui était étroitement lié avec ses relations avec ces deux dévots, Jai et Vijaya. Нараяна, который был очень тесно связан с его двумя преданными Джай и Виджай, Qui était dans l'humour de Dasya Rasa. испытывавшие настроение Даси Раса по отношению к Кришне. Dasya Rasa, c'est une relation amoureuse assez particulière. Даси Раса — это особое отношение любви с Кришной. D'amour, la relation d'amour. Et ce type de relation d'amour qui s'appelle Dasya Rasa, ou autrement dire, c'est la relation entre le maître et serviteur. Даси Раса — это отношение любви между Кришной и его преданными, которые мы можем также объяснить как отношение между слугой и господином. Donc ce Dasya Rasa est répandu dans tout l'univers spirituel. Даси Раса распространена по всей духовной вселенной. Elle existait sur le niveau Kailasa, sur le niveau Vaikuntha, sur le niveau Ayodhya, Mathura, Gokula. Даси Раса распространена повсюду, на уровне Кайласа, на уровне Вайкунтха, Айодхья, Мадхура, Гокула и так далее. Seul endroit où il n'y a pas Dasya Rasa, c'est Brahmajyoti. Единственное место, где нет Даси Раса, это Брахма-джоти. C'est particulier. Donc, et Jai Vijay était, comment on dit, Privratnik, Portier. les gardiens portiers de Shri Narayana. Итак, Джай и Виджай были привратниками Господа Шри Нараяна. C'est pas aussi facile d'atteindre Shri Narayana, il faut passer par cette porte. Не так уж и просто достичь Шри Нараяну. Нужно в первую очередь перейти или пересечь 7 врат. C'est pas, moi, je veux voir telle personne. Non. Это не так, что кто-то думает, а вот пойду-ка я встречусь с тем-то и с тем-то в духовном мире. Нет, так не работает. Il faut toujours passer par certaines difficultés. Необходимо всегда приходить через определенные трудности. Par exemple, aussi, à Vrindavan, chaque gopi, Saki, qui est une copine de Srimati Radharani, elle a son kunja. Comment on dit en français? Un bosquet. Comment? Un bosquet.
Bosquet, bosquet, voilà, à son bosquet. К примеру, во Вриндаване у всех служанок Шримати Радарани, у гопи есть своя Роща. роща. Donc, et ces bosquets, en fait, dans notre tête, elle est ouverte de tous les côtés. Il n'y a pas de cloisonnement, etc. C'est ouvert. В нашем понимании эти рощи все открыты, нет никаких заборов, нет никаких преград. Et on pense qu'on peut rentrer dans ce bosquet de n'importe quel côté et voir ce qui se passe à l'intérieur. Нам кажется, что мы можем проникнуть в каждую из рощ с любой стороны для того, чтобы смотреть, что же происходит внутри. Mais c'est pas du tout comme ça. Но это не так. Pour voir ce qui se passe à l'intérieur, il faut passer par l'entrée dans ce bosquet. Для того, чтобы увидеть, что же происходит внутри, необходимо пройти через главный вход. Par exemple, imaginez que dans un bosquet, Krishna fait la danse Rasa Lila. Представьте, Кришна играет, проявляет раса-лилу в одной из рощ. Il est en train de danser et nous pensons que en rentrant par n'importe où, on va voir cette danse. То есть Кришна танцует, и нам кажется, что мы можем пройти через любое место для того, чтобы увидеть Кришну в танце. Si vous ne rentrez pas par l'entrée officielle, entre guillemets, vous verrez rien. Но если же вы заходите не через главные ворота, не через официальные так называемые ворота, вход, то тогда вы ничего не увидите. И это потрясающе. Donc pareil, dans le Vaikunta aussi, il faut passer par certaines portes. Подобным же образом и на Вайкунтхе, для того, чтобы достичь Нараяни, необходимо пройти через определенные врата. Et en fait, chaque porte, c'est une humeur. Каждый из врат отождествляет своего рода настроение. C'est pas parce que Shri Narayana se cache parce qu'il a peur des bandits ou des gangsters. Не стоит полагать, что эти ворота, подобно воротам в материальном мире, Кришна Нараяна боится бандитов и поэтому скрывается за 7 замками. Non, c'est des humeurs particulières pour que, avant qu'on arrive à Shri Narayana, on soit dans son humeur. Эти врата являются определенными настроениями. Для того, чтобы, пересекая их, перед самой встречей с Шри Нараяной, мы разделяли его же настроение. Et ce qui est extraordinaire, le portail, le dernier portail, en fait, c'est le portail qui nous, en fait, branche sur un divertissement de Shri Narayana. Потрясающе является то, что самые последние врата – это те, которые подключают нас непосредственно к играм Шри Нараяна. C'est ce qui s'est passé avec 4 Kumara. Это именно то, что произошло с 4 кумарами. Quand ils se sont approchés à la 7e porte de Vaikunta pour voir Shri Narayana, Когда же они подошли к 7 вратам для того, чтобы встретиться с Шри Нараяной, dès qu'ils ont manifesté leur désir de voir Shri Narayana, как только они изъявили желание увидеть Шри Нараяну, Jai Vijaya ont manifesté une forme de colère transcendentale. Джая Виджая проявили трансцендентный гнев. En fait, cette colère était une forme de jalousie. На самом деле этот гнев был ничем иным, как иной формой ревности. Donc, nous pensons que la colère, jalousie, envie, etc., ce sont des anarthas. Часто люди полагают, что ревность, гнев являются анартхами, Des mauvaises qualités. то есть плохими качествами. Ils sont mauvais parce que c'est dans le monde matériel. Да, эти качества плохие, но только тогда, когда они находятся в материальном мире. Ces mauvaises qualités, entre guillemets, ici dans le monde matériel, ils sont mauvais parce qu'ils sont liés avec 3 gunas d'énergie matérielle. Эти, образно говоря, плохие качества являются таковыми, ибо они связаны с 3 гунами материальной природы. Et dès qu'on rentre dans l'humeur de ces qualités, tout de suite, les 3 gunas commencent à nous détruire. Как только же мы входим в настроение этих плохих качеств, то тогда 3 гуны начинают сразу же влиять на нас. En réalité, tous les anarthas, c'est des différentes formes de gratification des sens. На самом же деле все эти анархии являются определенными формами удовлетворения чувств. Quand on est en colère, on gratifie nos sens. Гневаясь, мы наслаждаем наши чувства. Quand on a envie de quelqu'un, Завидуя, мы также наслаждаем чувствами.
quand on déteste quelqu'un, c'est aussi une forme de gratification des sens. Даже ненавидя кого бы то ни было, мы наслаждаем наши собственные чувства. Mais le problème, c'est qu'ils sont fortement liés à trois gunas, et les trois gunas, en effet, nous font oublier Shri Krishna. А главная сложность заключается в том, что ввиду влияния этих качеств мы попадаем под влияние трех гун материальной природы, а эти последние заставляют нас забывать Кришну. Les mêmes colères, envie, la haine, etc., dans le monde spirituel, Те же самые качества, как то гнев, зависть, ревность, но проявляющиеся в духовном мире, ils sont dirigés par Yoga Maya, l'énergie interne. диктуется йога-майей, то есть духовной энергией. Et l'effet est différent. Pourquoi? Parce que en se mettant en colère, en devenant envieux, etc., nous nous rappelons de Shri Krishna. Следовательно, если же мы гневаемся или завидуем в духовном мире, то, испытывая эти чувства, мы вспоминаем о Кришне. Donc, en effet, ça, c'est la particularité de cette énergie Yoga Maya, qu'elle fait tout pour qu'on se rappelle de Shri Krishna. В этом и заключается особенность йога-майи. Она делает все для того, чтобы мы помнили о Кришне. Okay? Et quand les quatre Kumars ont manifesté leur désir de voir Shri Narayana, Когда же четверо кумар изъявили желание увидеть Шри Нараяну, tout de suite, le rasa de Jai Vijay, Dasya Rasa Jai Vijay, a manifesté cette bhava, la bhava de colère. тотчас же Дася Раса Джая Виджая приняла определенную бхаву и стала гневом. Colère de jalousie. То есть это гнев, ревность. En fait, c'est classé dans Sanchari ou Viprachari Bhava. И это все входит в санчари или випрачари бхаву. En fait, la particularité de ce groupe de sentiments, de Bhava, Особенностью этой категории бхав или чувств, эмоций, on compte les 33 Sanchari Bhava principales. то есть в эту категорию санчари бхав входит 33 различные эмоции. Asnavnir Bhava. Parce que les Bhavas sont à infini. На самом деле нет конца счета бхавам. Donc, mais juste, il y a 33 Bhava, Sanchari Bhava principales. Но есть 33 основные санчари бхавы. Donc, quelle est la particularité des Sanchari Bhava? C'est qu'ils maintiennent en fait l'humeur de Bhava, de rasa, pardon. Ils maintiennent l'humeur de rasa. Характеристика санчари бхавы заключается в том, что они поддерживают расу. Okay? Donc, et quand ils ont entendu que quelqu'un veut voir leur Seigneur adoré, Когда же они услышали, что кто-то хотел встретиться с их любимым Господом, ils ont tout de suite manifesté la jalousie. они тут же проявили зависть. En fait, la jalousie transcendantale, c'est quelque chose que je ne veux pas partager mon objet d'amour. Трансцендентная духовная ревность означает, что человек не хочет делиться с кем бы то ни было объектом его любви. Ça n'a rien à voir avec la jalousie dans le monde matériel. То есть это не имеет ничего общего с материальной как ревностью. Pourquoi? Parce que quand dans le monde matériel, nous manifestons la jalousie, Когда же в материальном мире мы проявляем ревность, on commence à détester cette personne. мы ненавидим этого человека, мы начинаем ненавидеть этого человека. Tandis que quand on manifeste la jalousie transcendantale, on aime plus cette personne. А проявляя же трансцендентную ревность, мы любим личность еще больше. Ça, c'est extraordinaire. И это потрясающе. Donc, en effet, cette rencontre avec quatre Kumars a renforcé, en fait, cette conversation avec quatre Kumars a renforcé, en fait, les sentiments d'amour de Jai Vijaya. Встреча, беседа с четырьмя кумарами только усилила любовь Джая Виджая к Шри Нараяне. Et en fait, pourquoi on dit que Sanchari Bhava, cette forme
de jalousie, un maintien rasa. Почему же говорится, что Санчари Бхава поддерживает расу? En fait, qu'est-ce qui s'est passé? Ils ont vu Shinarayana entouré dans leur mental, dans leur imagination, ils ont vu Shinarayana entouré par ses 4 Kumar. В своем воображении Джай Виджай увидели Шри Нарайну в окружении 4 кумар. Ils n'ont pas trouvé de la place pour eux-mêmes. Следовательно, они не нашли места для них самих в этом обществе. Et ça a provoqué une forte jalousie. Именно это спровоцировало, побудило их испытать ревность. Et ils n'ont pas voulu laisser entrer. Поэтому они не захотели позволить им войти. On ne va pas trop détailler, on va juste passer par certains épisodes parce que l'histoire est très grande. Мы не сможем остановиться на всех подробностях, потому что история очень обширна, и мы коснемся только основных частей. Donc, et c'est là où 4 Kumar ont manifesté leur propre bhava. Тогда, в этот момент, тогда 4 кумары проявили их собственную бхаву, Leur colère. их гнев. Mais leur colère était n'est pas une colère dans Dasya-rasa. Их же гнев не был гневом Даси-расы. C'est une colère dans Shanta-rasa. Это был гнев Шанта-расы. Dans Shanta-rasa aussi, on peut manifester certaines bhavas, certaines émotions qu'on peut trouver dans les autres races. Находясь в Шанта-расе, человек, живое существо, также может испытывать определенные бхавы, которые присутствуют в других расах. Mais ils ne sont pas les mêmes. Но эти бхавы не идентичны. Okay? Donc pourquoi ils se sont mis en colère? Почему же они разгневались? Parce que déjà par la description de Shinarayana, par les divertissements qu'ils ont entendus, par les qualités, par la méditation, etc., ils étaient déjà émerveillés par Shinarayana. Они разгневались, потому что, услышав описание Шри Нарайны, его красоту, его внешность, они были потрясены его внешностью, личностью. И качествами. Donc, et en effet, ils avaient déjà un bhava, ce qu'on appelle rati. То есть они уже испытывали бхаву, называемую рати. Rati, c'est une forte attraction vers Krishna. Рати – это сильное привлечение к Кришне. En effet, quand on obtient cette rati, on est déjà au minimum dans Shantarasa. Испытывая рати, человек находится минимум в Шантарасе. Okay? Donc, et ce lien, en fait, ce rati crée un attachement à notre objet de désir. И рати, можете повторить еще раз, пожалуйста? Et ce rati crée un attachement à notre objet de désir. И это рати создает привязанность, привязанность к желанию к нашему объекту любви. Привязанность к объекту нашего желания. Okay? Donc, et c'est toujours comme ça quand on nous empêche en fait d'avoir cet attachement ou atteindre cet objet, il y a la colère qui se manifeste. Часто так происходит, если кто-то нам ставит препятствия для достижения желаемой цели, мы начинаем гневаться. Mais on ne peut pas dire que la colère de 4 Kumara, c'était une colère matérielle. Однако же невозможно утверждать, что гнев 4 кумаров был материальным. Si on dit que c'était une colère matérielle, on peut dire que sur Vaikunta, il y a 3 gunas. Если бы мы сказали, что гнев кумар был материальным, то тогда это означало бы, что 3 гуны присутствуют на уровне Вайкунты. Donc c'était le début en fait, le début de manifestation de leur Shantarasa. Это было начало проявления их Шантарасы. Car Shantarasa, au départ, elle est juste Shantarasa. В самом начале Шантараса является просто Шантараса. Et petit à petit, elle se développe
et elle devient Bhakti Shantarasa. Впоследствии она развивается и становится Бхакти Шантарасой. Ça veut dire quand ils étaient là-bas, ils étaient déjà dans Shantarasa, mais ils n'étaient pas encore des Bhaktas. То есть, когда четверо Кумар находились на Вайкунтхе, они находились, испытывали Шантарасу, но еще не были на уровне Бхакта Шантарасы. Et quand ils ont rencontré Shri Narayana avec Shri Lakshmi, Встретившись же с Шри Нарайаной и Шримати Лакшмидеви, quand ils ont vu sa beauté, quand ils ont senti l'odeur de son corps, увидев его красоту и вкусив аромат, исходивший от его тела, dans leur cœur, par la miséricorde de Shri Narayana, dans leur cœur, il y avait des changements. произошли изменения в их сердце, и эти изменения произошли благодаря милости Шри Нарайаны. Donc, ça c'est une de deux types d'apparition de raga ou d'attachement. Это один из видов проявления раги, то есть привязанности. Il y a deux types en fait. Il y en a une type d'attachement, raga, qu'on obtient par sadhana, ça veut dire en suivant les règles et prescriptions. Есть два вида раги. Первое, то есть привязанность, проявляющаяся благодаря следованию садханы, то есть правилам и предписаниям. Et deuxième type, c'est la miséricorde de Shri Krishna. Второй же вид раги – это та привязанность, которая проявляется благодаря милости Шри Кришны. Donc ils ont eu en fait ce raga, cet attachement à Shri Krishna, grâce à la miséricorde de Shri Krishna. Кумары же получили, или у кумаров проявилась привязанность к Шри Нарайане благодаря милости, благодаря его милости. Donc quand on obtient en fait l'attachement raga par la miséricorde de Shri Krishna, получив же, когда же у нас проявляется рага благодаря милости Шри Кришны, on l'obtient par trois voies. Мы получаем ее тремя путями. Ou c'est les paroles de Shri Krishna. Это могут быть речи Шри Кришны. Par exemple, Krishna peut dire quelque chose en dévot. То есть Кришна может обратиться к преданному с какими-либо речами. Par exemple, il peut dire que ton lait était magnifique. Он может, je sais pas, ton sabji était extraordinaire. Он может сказать, вот молоко, которое ты мне предложил, было замечательным, и овощи, которые ты мне приготовил, также были вкусными. Et ça peut attacher ce dévot à Shri Krishna éternellement. Эти слова могут навеки привязать человека к Кришне. Chaque fois, il va se souvenir les paroles de Krishna quand Krishna dit ton sabji était magnifique, ton sabji était magnifique. Ça va devenir une forme de mantra qui va tourner dans sa tête tout le temps. Преданный будет вспоминать вновь и вновь слова Шри Кришны. Твои овощи были вкусными, твои овощи были вкусными. И таким образом эти слова Кришны будут вертеться в его уме подобно мантре. Deuxième type par laquelle on reçoit la miséricorde de Shri Krishna, c'est visuel. Второй путь, благодаря которому человек привязывается к Шри Кришне, это визуальный, то есть если он видит Шри Кришну. C'est ou c'est Krishna qui nous regarde, ou c'est nous qui regardons Shri Krishna. И это может быть либо Кришна, смотрящий на нас, либо мы смотрим на Кришну. Et troisième type de miséricorde, c'est que Krishna agit directement à travers le cœur de dévot. Третий же вид милости – это когда Шри Кришна действует напрямую из сердца преданного, sans apparaître. Не проявляясь при этом. Donc pour les quatre Kumars, en fait, l'effet c'était les deux premiers, c'était les paroles de Shri Narayana et son apparence. Что же касается четырех кумар, то в их случае милость проявилась двумя первыми путями, то есть визуально и речами. Et c'est là où quatre Kumars sont devenus des bhaktas, des dévots. И именно в этот момент кумары стали преданными бхактами. Ce qui est extraordinaire, dès qu'ils sont devenus dévots, tout de suite ils ont dit, ok, ils ont manifesté les qualités des bhaktas. Как только они стали преданными, они начали проявлять качество преданных. Ils ont dit,
bon, on s'excuse, on veut retirer notre Maléдикцию. malédiction, on veut retirer. Они захотели сразу же аннулировать их проклятие. Parce que quand ils ont maudit Jai Vijay, ils n'étaient pas dévots. Dès qu'ils sont devenus dévots, ils ont voulu tout de suite retirer cette malédiction. Проклиная Джая Виджая, Кумары не были преданными, но увидев Шри Нараяну, они стали преданными, и поэтому захотели аннулировать их проклятие. Mais Shinarayana a dit non. Шри Нараяна сказал, нет, не нужно ничего. En fait, il a tout arrangé pour que le divertissement se passe. То есть Шри Нараяна устроил все таким образом, чтобы игра произошла. Et on comprend bien qu'en fait, le divertissement pouvait s'arrêter dans cet épisode. Мы понимаем, что если бы они аннулировали проклятие, то тогда бы вся лила, игра прекратилась бы именно на этом месте, в этом эпизоде. Et ils pouvaient, les quatre Umav pouvaient s'excuser, Vanchakal Patalovish. Четверо Кумар могли преподнести их поклоны Джая Виджая и извиниться. Et eux aussi, il n'y a pas de problème, ils s'embrassaient et puis le divertissement s'arrêterait. Привратники также извинились бы, все бы обнялись и простили друг друга. На этом бы развлечение Et закончилось. aujourd'hui, on ne fêterait pas l'apparition de Shri Varahadev. Сегодня тогда мы бы не праздновали явление Шри Варахадева. Mais en fait, Krishna a eu un désir d'un divertissement. Кришна же испытывает желание развлекаться, развлечься. Donc, quand Krishna a un désir, le même désir apparaît chez ses dévots. Как только Кришна испытывает какое-либо желание, то же самое желание проявляется и в сердце преданных. Pas chez tout le monde, mais ceux qui partagent le même désir. Не в сердцах всех преданных, конечно же, но в сердцах тех, кто разделяет те же самые желания, что и Кришна. Ça veut dire que Shri Narayana avait envie de faire un combat. Это означает, что Шри Нараяна хотела сразиться. On peut dire, mais pourquoi il n'a pas fait son combat directement, je sais pas, dans la cour de son palais? Почему же тогда он не проявил эту битву, не сразился в своем дворце? Parce que ça casserait l'humeur d'habitants de Vaikuntha. Он не сделал этого, потому что в таком случае такое сражение могло бы обеспокоить обитателей Вайкунтхи. En fait, chaque divertissement qui peut nuire les sentiments, l'humeur de certaines tamas, de certains endroits du monde spirituel, Krishna ne le fait pas. Кришна не проявляет те развлечения, которые не соответствуют или могут обеспокоить настроение той или иной дхамы, той или иной обители. Par exemple, à Goloka Vrindavan, К примеру, на Галоке Вриндавана le première manifestation de Chaturvyuha, Vasudeva, Sankarshana, Pradyumna et Aniruddha, первым проявлением Чатурвьюхи, то есть Васудева, Санкаршана, Прадюмна и Анирудха, ces quatre manifestations de Shri Krishna surveillent Goloka pour que personne n'amène pas l'humeur de respect et de magnanimité. Magnificence. Magnificence. Majesté. Majesté. Majestuosité. Voilà. Majestuosité. Ah ouais, magnificence, c'est autre chose. Majestueux. Majesté. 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 Bref, Aishwarya. Эти четверо проявлений Шри Кришны, Чатурвьюха, находятся в 4 углах Галока Вриндаваны, охраняя таким образом эту обитель от того, чтобы в ней проявились какие-либо то ни было проявления или признаки Айшварья Бхавы. C'est pas possible que quelqu'un dans Aishwarya Bhava puisse rentrer tranquillement à Gokula. То есть невозможно, чтобы кто-то, испытывающий Айшварья Бхаву, спокойно оказался на Галока Вриндаване. Pareil, comme on a dit, on ne peut pas rentrer comme ça avec n'importe quelle humeur à Vaikuntha.
Подобно тому, как мы сказали, что невозможно любым образом достичь вайкунтхи, в каком бы ни было настроении. Chaque humeur, donc chaque point de paravyoma, de monde spirituel, est bien surveillé et préservé. Каждый уголок паравьемы, то есть духовного мира, находится под зорким взглядом Шри Кришны. C'est très précieux. Это очень ценно. C'est la diversité de monde spirituel. В этом заключается разнообразие духовного мира. Et on ne peut pas mélanger ça Поэтому мы не et можем nuire все à ça. смешивать, мы не можем мешать это все и беспокоить это разнообразие. Et dès que Shri Krishna et ses dévots veulent en fait avoir un désir d'un autre divertissement qui ne correspond pas à ce lieu, ils descendent dans le monde matériel. Как только же Кришна и его преданные начинают испытывать чувства или желания, которые не соответствуют той конкретной обители, в которой они находятся, тогда они снисходят с материального мира. Ce monde matériel, c'est une forme de laboratoire expérimental. Материальный мир является своего рода лабораторией, в которой можно проводить различные эксперименты. Je ne sais pas si en français existe ce mot polygone, on dit. Polygone. Oui, où on fait des expériences, Des entraînements. des entraînements. Les militaires où ils explosent des trucs, ils font des Champ d'entraînement, c'est un champ d'entraînement, camp d'entraînement. camp d'entraînement, je sais pas. Voilà, quelque chose comme ça. Camp militaire. Camp militaire, base militaire ou camp militaire. Où on peut expérimenter en fait. Знаете, подобно как у военных есть полигоны, на которых они проводят учения. Donc c'est un terrain où on peut rien abîmer. Ну, то есть это такое место, в котором ничего нельзя испортить. C'est tout à fait le contraire. Quand Krishna passe ses divertissements, ça assainit le monde matériel. Напротив же, когда Шри Кришна проявляет свои развлечения в материальном мире, то они очищают его. Parce que le monde matériel n'a pas d'humeur de monde spirituel. Дело в том, что материальный мир не обладает настроением духовного мира. Et il n'y a rien qui va nuire en fait. То есть здесь ничего не может испортить существование материального мира. Donc voilà pourquoi en effet Shri Krishna, Shri Narayana, qui voulait avoir un combat, et ce même désir a apparu chez Jaya Vijaya. Именно поэтому желание Шри Нараяны, то есть сразиться, проявилось также в сердцах Джая Виджая. Donc en effet, c'était un désir de jouer dans l'humeur de Vira-rasa. То есть это было желание сразиться в настроении вира-расы. Vira-rasa, c'est un humeur assez particulier Вира-раса – это особенное настроение, qui appartient aux 7 rasas secondaires. относящееся к 7 второстепенным расам настроения. Donc ne pensez pas que cette rasa secondaire se manifeste seulement dans le monde matériel. Не стоит полагать, что это настроение, раса проявляется только в материальном мире. Это второстепенные расы. А что эти второстепенные расы проявляются только в материальном мире. On peut avoir la manifestation de ces rasas secondaires aussi dans le monde spirituel. Эти второстепенные расы также проявляются и в духовном мире. Par exemple, la hasya rasa, la rasa de humeur. Humour. К примеру, хасья раса или юмористическое веселое настроение. L'humeur de rire. То есть настроение смеха. Par exemple, dans Sakya rasa, souvent hasya rasa est présente. В сакья расе хасья раса часто проявляется. Par exemple, quand les amis de Krishna à Vrindavan, ils jouent, Hasya Rasa est tout le temps présente. К примеру, когда Шри Кришна играет с его друзьями во Вриндаване, хасья раса постоянно сопровождает их. Par exemple, ils peuvent faire des trucs. Они кривлятся, des trucs. Et ça rend, en fait, ce n'est pas étrange à Sakyarasa, à relation amicale. Ce n'est pas étrange. То есть они кривляются, и такое поведение не является чем-то из ряда вон выходящим в сакья расе. Mais par exemple,
Hasya Rasa, hein, le rasa de rire, peut se manifester aussi dans Madhurya, mais d'une façon différente. Хася-раса также может проявиться и в Мадхурья-расе, но иным образом. C'est pas les mêmes. Ça peut se manifester aussi dans Vatsalya Rasa, dans les relations parentales, mais aussi d'une façon différente. Это не тот же самый смех, и он может проявиться также в Vatsalya-расе, но каждый раз это будет что-то отличное. Donc, et ce Vira Rasa a une particulier, c'est de contredire et contrefaire. Вира-раса характеризуется противоречием и противодействием. Sachez que même dans Madhura Rasa, dans la relation conjugale, souvent Vira Rasa est manifesté. Знаете, что в Мадхуре-расе Вира-раса также присутствует, часто очень. Si Krishna dit c'est comme ça, Radharani, par exemple Krishna dit on va aller à droite, Radharani peut dire non, on va aller à gauche. К примеру, если Кришна говорит Радарани, пойдем направо, она скажет нет, пойдем налево. Après il dit non, on va à droite, elle dit non, on va à gauche. Тем говорит, пойдем направо, нет, пойдем налево. Mais dans ce cas-là, je ne viens pas avec toi. Non, tu vas venir avec. Тогда я не пойду с тобой. Нет, пойду. Et après, Radharani frappe Krishna avec son lotus. Затем Радарани бьет Кришну своим лотосом. Et Krishna enlève sa guirlande, il frappe Radharani avec sa guirlande. Кришна снимает гирлянду и бьет ею. Et après, il se tient par les cheveux, il commence à tirer. les Они cheveux. начинают драться и тянуть друг друга за волосы. C'est Vira Rasa. Это также вира-раса. Hein? Ils ne font pas mal l'un à l'autre, ça fait plaisir. Но они не делают больно, друг другу, наоборот, это доставляет им радость. C'est le contraire, ça renforce Mathura Rasa. Напротив, это усиливает их Мадхурья-расу. Donc les rasas secondaires sont toujours, les rasas secondaires renforcent toujours les rasas principales. Второстепенные расы всегда усиливают основные расы. Okay? Et donc dans le cas de Jai Vijay, hein, Vira Rasa renforçait leur Dasya Rasa. В случае Джая-Виджая, вира-раса усилила их Дася-расу. C'est pour ça que Jai Vijay sont nés comme Hiranyakashipu et Hiranyaksha dans ce monde matériel. Именно поэтому Джая-Виджая родились в материальном мире как Хираньякша и Хираньякашипу. Donc vous connaissez l'histoire. Вы, конечно же, знаете историю. Donc, et ce qui est intéressant, c'est que ils attendaient impatiemment l'apparition de Shri Krishna. Интересно то, что они ждали с нетерпением явления Шри Кришны. Et en effet, ils ne savaient pas que leur Seigneur adoré va prendre la forme d'un sanglier. Они не знали, что их любимый, обожаемый господин, Господь, примет форму вепря. Ils ne le connaissaient pas sous cette forme. Они не знали его в этом облике. Okay? Mais ce qui est intéressant, nous connaissons la vie de Jai Vijay. On savait qu'ils étaient des démons terribles. Ils faisaient tous les péchés du monde. Мы знаем о жизни Джая-Виджая в материальном мире, мы знаем, что это были грешниками, что они были грешниками, что они совершили ужасные пороки. Mais tout le temps, ils pensaient à Shri Krishna. Так или иначе, повсеместно они думали о Шри Кришне. Par exemple, Hiranyakashipu, tout le temps, il voyait en fait Shri Krishna. Хираньякашипу постоянно видел или держал в своем взоре Шри Кришну. Sous la forme de Shri Narayana, Shri Vishnu. В облике Шри Нараяна или Шри Вишну. Pourquoi? Parce que son fils était un dévot de Shri Vishnu. Это было потому, что сыном его был преданный Шри Вишну. Là aussi, il manifestait souvent un bhava de colère et de jalousie. В таких случаях он также часто проявлял настроение бхаву гнева и ревности. Par exemple, Hiranyakashipu disait que c'est moi qui te nourris, c'est moi qui te loge, à la place de me glorifier, tu glorifies Vishnu. Например, он ему говорил: я тебя кормлю, я тебе даю кров. И, несмотря на это, ты прославляешь Шри Вишну, а не меня. Il était très jaloux. Завидовал Шри Вишну. Et plus il était jaloux,
plus il détestait Shri Vishnu. Чем больше он ревновал, завидовал Шри Вишну, тем больше он его ненавидел. Donc Shri Vishnu était son ennemi. То есть Шри Вишну был его врагом. Hein? Et il pensait que chaque moment, Shri Vishnu peut venir. Il faut tout le temps être prêt. Он полагал, что в каждую минуту Шри Вишну может проявиться, поэтому нужно быть готовым к встрече с ним. 24 heures sur 24, il pensait à Vishnu, qu'il peut apparaître à n'importe quel moment. Сутки напролет он думал о Вишну, он думал, что вот-вот он может проявиться. Vous pouvez imaginer, en fait, cela lui empoisonnait la vie. Представляете, все эти мысли просто оскверняли его жизнь, Отравляли. портили его жизнь. Hein? À tel point que même la gratification de sens était difficile pour Hiranyakashipu. До той степени, что даже наслаждать чувства Хираньякашипу не мог. Ему сложно было устроить. Par exemple, entouré par jolies filles, dans une ambiance très érotique, il pensait qu'il va gratifier ses sens, mais toujours l'idée que, et si Shri Vishnu vient en ce moment-là, il va... То есть даже когда Хираньякашипу находился в очень такой интимной атмосфере, в окружении красавиц, он даже в этих условиях не мог сполна наслаждаться, потому что мысль о том, что вот Шри Вишну может явиться именно в этот момент, все ему отравляло. En fait, toute forme de gratification de sens était empoisonnée. Все виды чувственного наслаждения были отравлены. C'est pour ça qu'il était tout le temps en colère. Именно поэтому он постоянно был в гневе. Parce que normalement, quand on gratifie les sens, on devient plus cool, plus relax. Обычно, если мы наслаждаем чувства, то мы более расслаблены, более спокойны. Mais lui, il était tout le temps énervé et tendu. Он же, Хираньякашипу, постоянно был в таком взвинченном состоянии и напряженном. Donc, et en effet, Krishna est venu comme Shri Nrsimhadev, il a déchiré un petit morceau. И Шри Нарисимхадев явился в облике, и Господь Вишну явился в облике Шри Нарисимхадева и разорвал его на части. Donc, et ça, c'était une extase pour lui. Для Хираньякашипу это был особый экстаз. Ça, cette extase peuvent comprendre que les dévots. Лишь только преданные могут понять, осознать этот экстаз. Ceux qui ne sont pas dévots de Krishna, ils ne peuvent pas comprendre. Не являющиеся преданными, не будучи преданным, человек не может понять. Par exemple, Diti, la femme de Kashyapa Muni, a compris cet К extase. примеру, Дити, супруга Кашьяпа Муни, поняла этот экстаз. Hein? Quand elle est tombée enceinte de Hiranyaksha et Hiranyakashipu, Забеременев Хираньякшей и Хираньякашипу, hein? Quand elle a su que elle va faire naître au monde 2 démons, узнав, что она родит 2 демонов, elle était terrifiée. она ужаснулась. Mais son mari, Kashyapa Muni, a dit, mais Shri Vishnu va venir et personnellement va tuer tes 2 fils. Так или иначе, Кашьяпа Муни сказал ей, несмотря на то, что твои дети будут демонами, Шри Вишну убьет их. Personnellement. Donc, et tout de suite, elle était contente. Услышав это, Дити обрадовалась. Hein? On peut dire à une femme que Vishnu va venir et va tuer tes 2 fils, personne ne sera content. Если же какая-нибудь женщина услышит, что Вишну придет и убьет ее сыновей, вряд ли она обрадуется. Mais Diti était une dévote. Но Дити была преданной. Hein? Voilà pourquoi, en effet, elle a compris. Именно поэтому она поняла, в чем. Ce genre de divertissement peuvent comprendre que des dévots. Лишь только преданные могут понять этого рода развлечения. Donc, pareil, Vijaya qui a pris forme d'un démon Hiranyaksha, Подобным же образом и Виджая, принявшим форму демона Хираньякши, il attendait la rencontre avec Vishnu chaque instant. ожидал каждую секунду встречи с Шри Вишну. En effet, il voulait se battre. То есть он хотел сразиться. Mais tous les demi-dieux se sont cachés. Но все полубоги попрятались. Avant qu'il manifeste sa force ou sa bravoure, Перед тем, как он не проявит
своей силой, свою Même храбрость. Indra, Chandra, tous les demi-dieux se sont cachés, il n'y avait personne. Индра, Чандра, все попрятались. Donc quand il allait d'une planète à l'autre, il n'y avait personne pour se battre. Когда же он путешествовал с одной планеты на другую, не с кем было сражаться. Il était très énervé Он сильно нервничал. parce que son désir de combattre n'était pas satisfait. Он гневался, потому что его желание сразиться не находило Et удовлетворения. il a plongé dans l'océan de notre univers. Тогда он погрузился в океан нашей Вселенной. Le bas de notre univers est rempli d'eau. Нижняя часть нашей Вселенной заполнена водой. Donc quand il est descendu, il est allé dans le demeure de Varuna, le demi-dieu de tous les eaux. Не так опустившись на дно Вселенского океана, Хираньякша пошел навстречу с Варуной, богом воды. Varuna, c'est un très grand guerrier. Варуна является великим воином. Mais il a compris tout de suite qu'il ne peut pas vaincre Hiranyaksha. Но он тут же понял, что не в силах состязаться с Хираньякшей. Et ce qu'il a dit, dès que Hiranyaksha a vu Varuna, il a dit « Oh grand guerrier, s'il te plaît, je veux combattre avec toi. Увидев Варуну, Хираньякша сказал: «О, великий воин, я испытываю желание сразиться с тобой». C'était une pure hypocrisie. Это было лицемерие. Mais Varuna a dit « Oh, je suis très flatté. » Il a dit « Mais je suis déjà très vieux et je ne peux pas combattre. » Варуна же ответил: «Мне очень льстит твое желание, но я уже старый, и поэтому не могу сражаться с тобой». Donc, Varuna a fait un très bon, comment on dit ça, détournement, un bon détour d'épisode, Варуна déviation d'épisode, Варуна обошел стороной все это. et il a dit que, mais il y a quelqu'un qui est digne de combattre avec toi, c'est Vishnu. Он сказал, что что есть личность, достойная сразиться с Хираньякшей, и этой личностью был Шри Вишну. Il a dit, il va te mettre à ta place immédiatement. Он поставит тебя на место. Les démons n'aiment pas ce genre de remarques. Демоны не любят, когда он делает такого рода замечания. Par exemple, quand tu dis à un démon, oui, tu sais, il y a quelqu'un qui est plus beau que toi, ou plus fort que toi, ou plus riche, il déteste. К примеру, когда демоны говорят, что есть кто-то красивее его, умнее его, богаче его, то демоны не любят этого. Si vous voulez vraiment avoir des bonnes relations avec les démons, il faut te dire, oh, ton Toti, le meilleur Toti. Если хотите, чтобы ваши отношения с демонами были хорошими, то тогда нужно, наоборот, хвалить их и говорить: вот твой Тхоти самый лучший. Ah, les bracelets, tout le monde porte les bracelets, mais quand c'est toi qui portes, tu portes d'une façon extraordinaire. Или же когда мы говорим демону: вот все носят браслеты, но так как ты их носишь, никто не носит. Il adore ça. И демонические люди любят. On devient tout de suite ses amis. Тут же возникает дружба между. Mais Varuna a fait le contraire. Варуна же сделал напротив. Il a dit qu'il y a quelqu'un qui est plus fort que toi. Он сказал, что был кто-то сильнее его. En fait, ça montre aussi que Varuna est un grand guerrier. Это также демонстрирует то, что Варуна был великим воином. Les grands guerriers, des fois, à la place d'utiliser la force, ils utilisent la politique. Великие воины порой вместо того, чтобы использовать силу, используют политику. Et il était excellent, Varuna, parce que sa politique a bien marché. Варуна был замечательным политиком, и его слова сработали. Tout de suite, il a laissé tomber tout et il se jetait. Il a dit, où est Vishnu? Montrez-moi. Хираньякша тут же все оставил в стороне и не хотел узнать, где же был Вишну. On lui a dit qu'en effet, Vishnu est apparu sous la forme d'énormes sangliers. Ему сказали, что Вишну явился в облике огромного ветра. En plus, tu te souviens, tu as mis la terre sous l'eau, il a trouvé, il l'a sorti.
Более того, de l'eau. ему сказали, помнишь, ты погрузил воду в океан, вот он ее нашел и вынул ее оттуда. Les yeux de Hiranyaksha sont sortis de l'orbite. Глаза Хираньякша выпучил глаза. Les démons n'aiment pas que quelqu'un fait quelque chose sans leur permission. Демоны не любят, когда кто-то делает что-то без их разрешения. Peu importe, c'est une bonne chose ou mauvaise, peu importe. Il faut toujours demander la permission. Будь то хороший или плохой поступок, они не любят, когда кто-то делает что-то без их спроса. Mais en fait, Shri Krishna n'a pas besoin de demander à qui que ce soit une permission. Но Кришна не нуждается в разрешении кого бы то ни было. Il est complètement libre dans ses actes. Кришна свободен в действиях. Il est en dehors de toutes les conditions ou conventions morales, physiques ou autres. Кришна находится вне моральных и физических или каких-то других условностей. Par exemple, il a pris la forme de sanglier pour rentrer dans la boue de l'océan. К примеру, Шри Кришна в облике Варахадевы погрузился в грязь океана. Quand il s'est jeté dans l'océan a fait un gémissement. Oh! Погрузившись в воду океан, олицетворение океана начало стонать. Comme s'il était déchiré en deux. Как если бы его разорвали надвое. En fait, très vite, il a commencé à chercher, comme les sangliers cherchent des patates ou des choses dans la boue, il a commencé à chercher partout. Подобно обычным кабанам, вепрям, Шри Варахадева начал искать что-то в дне океана. Et tout cet océan est devenu agité, très agité, tourné. Il y avait la mousse qui est apparue, les plantes déchirées sorties sur la surface de cet océan. Воды океана бушевали, пена появилась на волнах океана, растительность океана также оказалась на поверхности. Donc, et tous les habitants de l'océan étaient vraiment très en extase. Все обитатели океана испытывали экстаз. Parce qu'il était dans le même eau dans lequel se trouvait Dieu, la personne suprême, Shri Krishna. Потому что они находились в тех же самых водах, что и Верховная Личность Бога Шри Кришна. C'est extraordinaire. Это потрясающе. En effet, le prasad est aussi dans la même catégorie. Прасад также относится к той же самой категории. Quand on touche le prasad, on touche quelque chose qui a été touché par Shri Krishna. Когда мы прикасаемся к прасаду, мы прикасаемся к тому, к чему прикоснулся Шри Кришна. C'est la même catégorie des choses. Та же самая категория предметов. Par exemple, quand dans le monde spirituel, le vent souffle, Например, когда в духовном мире дует ветер, il souffle toujours de telle façon pour apporter le parfum de Krishna vers les gopis. он дует всегда таким образом, чтобы перенести или донести до гопи аромат, исходящий от тела Шри En Кришны. fait, c'est le même vent qui a touché Shri Krishna. Это тот же самый ветер, что и тот, который соприкоснулся с Шри Кришной. Quand Krishna rentre dans Yamuna, il sort, Yamuna garde dans ses eaux, garde le parfum de Krishna, l'extase de Krishna. Когда Шри Кришна, искупавшись в Ямуне, выходит из воды, Ямуна держит или в Ямуне остается аромат, исходящий из тела Et Кришны. cette extase est gardée éternellement. Она держит этот экстаз на протяжении всей вечности. Et quand on rentre, on partage cette extase. Когда же мы соприкасаемся с Ямуной, когда входим в Ямуну, мы соприкасаемся с этим экстазом. Donc, quand Shivarahadeva a cherché, il a trouvé en fait la terre. Шри Варахадева искал что-то на дне океана и нашел землю. Et très doucement, il a pris la terre sur ses défenses. Аккуратно, бережно он взял землю своими бивнями. Là, c'est un épisode de Mathurya Rasa, d'une rasa conjugale. В этот момент проявилась Мадхурья раса или супружеская раса. Car à ce moment-là, Srimati Radharani se trouvait dans la terre.
Потому что именно в этот момент Шримати Радарани находилась в земле. Elle a fait une avec la terre. Она соединилась, стала единым целым с землей. Chaque fois, quand Krishna change son apparence, il apparaît quelque part, Srimati Radharani le suit partout. Каждый раз, когда Шри Кришна меняет облик и проявляется, где бы там ни было, Шримати Радарани следует за ним. Et cette fois-ci, en fait, elle s'est manifestée dans la terre. В этом же игре она проявилась в земле. C'est pour ça que il a pris doucement comme ça la terre. Именно поэтому он очень мягко поместил ее на свои клыки. Hein? En effet, c'est un petit épisode, entre guillemets, qu'on va continuer. Это очень короткий эпизод, который мы рассмотрим. En fait, ce qui s'est passé quand il a pris sur ses défenses, il a pris la terre sur ses défenses, il a amené Srimati Radharani, où la terre a dit où tu m'amènes. Взяв землю на свои клыки, Шримати Радарани, земля обратилась к Шри Варахадеве со следующими словами: «Куда ты меня несешь?» Et Krishna a montré Vrindavan. Кришна проявил ей, показал Вриндаван. Parce que la terre a dit qu'en effet, tous les êtres vivants se posent sur moi. Et tu veux me poser quelque part. C'est le contraire. Tout le monde se pose sur moi. Et maintenant, tu veux me poser quelque part. Mais où, j'imagine pas. Шримати Радарани сказала, земля, что все живые существа полагаются на меня, они находятся на мне. А ты же хочешь меня поместить куда-то. Куда? Et c'est là que Krishna a montré Vrindavan. Именно в этот момент Шри Кришна проявил ей Вриндаван. Mais après, Krishna, sous la forme de Varaha, doucement a posé sur la surface d'eau, a posé la terre. Затем Шри Кришна в образе Варахадевы поместил Шримати Радарани в образе земли на поверхности воды. Il a fait de telle façon pour qu'elle se noie pas. Он сделал это таким образом, чтобы земля не утонула. Et après ce petit divertissement, c'est là où Hiranyaksha est venu. И после этого короткого развлечения появился Хираньякша. Ce qui est intéressant, c'est tout était bien, le scénario est extraordinaire. Pourquoi? Parce que Varaha était encore dans cette humeur de relation avec la terre, et du coup Hiranyaksha arrive avec ses paroles grossières. Развлечение замечательно, знаменательно, потому что Шри Варахадев еще находился в настроении Мадхури Расы по отношению к земле, и тут же появился Хираньякша и начал оскорблять грубыми словами Варахадева. Donc en fait, pour que le combat soit extatique, il fallait que Shri Varaha soit en colère. Для того, чтобы битва была экстатичной, Варахадев должен был испытать гнев. Et c'est pour ça qu'en fait, Hiranyaksha est venu un moment, il a mal tombé, Hiranyaksha. Но Хираньякша пришел в плохой момент. Pour faire, en fait, pour разозлиться. Pour se mettre en colère. Non, разозлить кого-то. Pour le mettre en colère. Pour mettre en colère Krishna. Для того, чтобы разозлить Кришну. Donc, il a commencé, en fait, Hiranyaksha a commencé, lui, parler d'une façon très très grossière, comme par exemple, t'es une bête sauvage, ce genre de choses. И так Хираньякша начал оскорблять Варахадеву, используя очень грубые слова, такие как «Эй, ты животное». Donc, en effet, plus il échangeait les paroles de ce genre, plus ils rentraient, tous les deux rentraient en colère. Чем больше длилась их беседа, этот обмен, тем больше оба испытывали гнев. Et ils commençaient à arriver à tel point que tous les deux étaient prêts pour faire le combat. Так они достигли момента, когда оба были готовы сразиться. Et Shri Varaha a manifesté sa masse. Шри Варахадева проявил его булаву. Des masses, non? Et en fait, ce qui est drôle, c'est que Shri Varaha, c'est un sanglier, il n'a pas des doigts pour tenir la masse. Удивительно то, что Варахадев является вепрем, то есть у него нет пальцев, ладоней для того, чтобы удержать булаву.
En fait, comment il agissait? Как же он действовал? C'est que la masse, en fait, c'est quelqu'un. Но все объясняется следующим образом. Булава является личностью. Hein. La masse est une manifestation de Shri Balaram. Булава является проявлением Шри Et Баларама. Balaram jouait, en fait, combattait à la place de Shri Varahadev. То есть Баларама играл или сражался вместо Варахадева. Donc, c'était même pas la peine que Shivara bouge sa patte, son bras. Варахадеву даже не нужно было руководить этой булавой или двигать рукой. Il pouvait juste dire à sa masse, dire vas-y, combat ce démon et c'est tout. Он мог просто сказать булаве, давай сражайся с демоном, и этого было бы достаточно. Mais quand même, il a fait comme si c'est lui qui tient la masse. Так или иначе, подобно актеру, водил рукой, как если бы он держал ее. Donc ils ont commencé à combattre l'un l'autre et à ce moment-là, tous les demi-dieux sont arrivés pour regarder. Разразилось сражение, и все полубоги проявились в этот момент для того, чтобы стать свидетелями происходящего. Ainsi que tous les grands sages étaient présents. Все великие мудрецы также присутствовали в этот момент. Les grands sages étaient convaincus que Shivara va gagner. Все великие мудрецы были уверены в том, что Вараха Дев выиграет. Mais les demi-dieux, ils étaient convaincus, mais quand même, au fond de cœur, ils avaient peur. Полубоги также были убеждены в победе Варахадева, но в глубине сердца боялись. Et quand, par exemple, Shivara laissait pour que Hiranyaksha le frappe, les demi-dieux faisaient Когда же Варахадева позволял Хираньякше ударить себя, то полубоги испытывали ужас. Et il y avait un moment quand Hiranyaksha a frappé tellement fort que la masse de Varahadev a tombé. В какой-то момент Хираньякша так сильно ударил Варахадеву, что булава последнего упала в сторону, полетела в сторону. Donc Varahadev est resté sans armes. Следовательно, Варахадев остался без оружия. Et démon Hiranyaksha voulait montrer à quel point il est extraordinaire. Демон Хираньякша хотел проявить свою доблесть. Il a dit, et toi, va récupérer ta masse et viens pour qu'on continue notre combat. Он сказал ему: слушай, дорогой, давай отправляйся за своей булавой, и мы продолжим сражение. Et il attendait parce que il voulait montrer qu'il respecte la loi de combat. Сказав это, он начал ждать, говоря таким образом, что он уважает закон сражения. Un autre épisode aussi, c'est quand Hiranyaksha a vu que Krishna voulait montrer que j'ai infiniment d'armes. Кто хотел показать? Varahadev. Варахадев хотел также показать, что он обладал бесчисленным множеством оружия. En ce moment, il a appelé tout de suite Sudarshana Chakra. Тогда в этот момент он призвал Сударшана Чакру. Donc Sudarshana Chakra, c'est une arme la plus parfaite. Сударшан Чакра является совершенным оружием. Et démon Hiranyaksha savait que contre cette arme, tu peux rien faire. Демон Хираньякша знал, что он не мог противостоять Сударшане. Mais après, il a pensé, mais quand même, je vais essayer. Il a pris sa masse, il a jeté vers Krishna. Так иначе он решил попробовать и бросил свою булаву в Кришну. Et Krishna, avec une grande facilité, a attrapé la masse. С легкостью Кришна поймал булаву. Donc ça, c'était un peu honte. C'était un peu honteux pour lui. Et dès qu'il a vu que Krishna prépare sa Sudarshana Chakra pour jeter sur lui, le démon Hiranyaksha a disparu. Потеряв булаву, Хираньякше стало стыдно. Более того, когда он увидел, что Варахадев призвал Сударшана Чакру, он исчез. Donc il a voulu agir autrement, et d'un seul coup, il y avait plein de nuages qui sont accumulés au-dessus de Varahadev.
Он захотел действовать иначе, и в этот момент над Варахадевой проявилось много туч. Et Hiranyaksha a utilisé l'arme mystique Хираньякша прибег к мистичному оружию. du sang, la pue, les excréments commençaient à tomber sur Varahadev. С неба начали падать экскременты, кровь, гной и так далее. C'est une arme psychologique. То есть это своего рода психологическое оружие. En réalité, il n'y a rien qui tombe, В действительности ничего не падало с неба. mais on a l'impression que ça tombe sur nous. Но казалось, что кажется, что когда это оружие применяют, то кажется, что все это падает на нас. Et les guerriers n'arrivent pas à combattre parce que c'est dégoûtant. Следовательно, воины не могут сражаться в таких условиях, потому что им это противно. Donc cette arme psychologique est très forte. Это психологическое оружие очень сильное. Et du coup, il y avait des femmes nues avec les tridents qui sont apparus pour combattre contre Shivarahadev. Появилось много обнаженных женщин с трезубцами в руках. Все они напали на Варахадева. Donc, Shivarahadev, avec juste un geste de Sudarshan Chakra, a fait disparaître tout. Но повиновением Сударшана Чакры все это исчезло. La mère de Hiranyaksha, Diti, était présente. Elle regardait le combat. Мать Хираньякши, Дити, также присутствовала на поле битвы. Et quand elle a vu que cette arme mystique a été détruite, elle a eu peur pour son fils. Увидев, что мистическое оружие, применимое, которое применил ее сын, было уничтожено, она испугалась. Et à ce moment de son sang, à la place du lait, c'est le sang qui commençait à couler. В этот момент из ее груди полилось не молоко, а кровь. Parce qu'elle a compris que c'est la fin de son fils. Она поняла, что это был конец ее сына. Et de nouveau, Hiranyaksha est apparu devant Varahadev sans aucune arme. Снова Хираньякша проявился перед Варахадевой безоружным. Et ils ont commencé à frapper avec les poings. Они начали боксировать. Donc, et Krishna, pour se faire plaisir, il laissait Hiranyaksha le frapper. Для того, чтобы доставить удовольствие преданному, Варахадев позволял Хираньякше ударять себя. Encore une fois, c'est seulement les dévots qui peuvent comprendre en fait ce plaisir. Еще раз повторюсь, лишь только преданные могут понять это наслаждение, этот экстаз. Et après, quand Krishna a satisfait son humeur de Virarasa, Когда Шри Кришна удовлетворил уже свое настроение Вирараса, il a fait de telle sorte que les demi-dieux commençaient à crier s'il te plaît, finis avec, on peut plus. он устроился таким образом, чтобы полубоги воззвали к нему со следующими словами: «Пожалуйста, уж покончи уже с ним в конце концов». Il a dit que ce Hiranyaksha, c'est comme une épine dans le doigt. Они сказали, что Хираньякша был подобен занозе в пальце. C'est quand on prend le fig de Barbarie. Vous connaissez les figues de Barbarie? Подобно вот этим съедобным кактусам. Quand on prend un fig de Barbarie, il y a des petits épines qui rentrent dans le doigt. Tu ne le vois pas, mais tout le temps ça te dérange. Tout le temps. Même si tu ne le vois pas, ça dérange. В плоде этого кактуса, на коже этого плода кактуса есть небольшие колючки. И если такая колючка входит в кожу, мы ее не видим, но она не дает нам покоя. Donc, ce Hiranyaksha était comme une épine. Хираньякша был подобен к этой занозе, колючке. Et les demi-dieux ont dit finis avec ce Hiranyaksha. Полубоги воззвали к Варахадеве, прося его покончить с Хираньякшей. Donc, ce qui s'est passé, c'est que Krishna, chaque fois quand il fait quelque chose, il satisfait. Il donne la satisfaction sur tous les plans, sur tous les niveaux. И когда Шри Кришна делает что-то, он удовлетворяет разных живых существ на разных уровнях. Et il arrive tout accorder.
ему удается все сгладить. Donc en fait, il était déjà satisfait, il a fait de telle façon comme s'il il veut faire plaisir à demi-dieu et arrêter le combat. Mais il était déjà satisfait. Так, сам по себе Кришна уже был удовлетворен, но Donc tout était accordé. также сделал все для того, чтобы удовлетворить и полубогов. Il a dit OK. Il a dit OK et avec son sabot, il a touché en dessous de l'oreille de Hiranyaksha. Tac, il a frappé comme ça, très léger. Хорошо сказал Варахадев и ударил своей лапой, копытом Хираньякша. Ниже уха. Я уже не могу переводить просто. Марат, продолжишь? On a la force encore. Encore un peu. Donc, et quand Shivaraha a frappé Hiranyaksha, Hiranyaksha a tourné 7 fois dans l'air et il est tombé par terre. Hiranyaksha перевернулся 7 раз в воздухе и упал на землю. Ses yeux ont sorti d'orbite. Глаза его выскочили из орбиты. Donc, et il est devenu mort. И он умер. Mais le demi-dieu encore avait peur de lui. Но полубоги все еще боялись его. Ils n'étaient pas sûrs, est-ce qu'il est mort ou peut-être non. Потому что они не были уверены, умер ли он или нет. Et Brahma est descendu, il a commencé à observer, est-ce que Hiranyaksha est mort ou pas encore. И Брахма, он спустился и начал смотреть, умер он или нет. Parce que le corps de Hiranyaksha était toujours avec les joues roses encore, comme quelqu'un qui n'est pas encore mort. Потому что щеки у Хираньякши были все еще розовые, как будто он еще не умер. Et pourtant il était mort. А так он уже умер. Mais pourquoi son corps gardait toujours cette fraîcheur? Parce que Varaha le touchait. Но почему же его кожа был все еще, почему его тело было еще в таком хорошем состоянии? Потому что Вараха его дотронулся до него. Et quand Brahma était déjà sûr que Hiranyaksha est mort, il a dit qui autre peut rêver à avoir un mort pareil. И когда Брахма убедился, что Хираньякша умер, он сказал, да кто же еще может умереть такой почетной смертью? Voilà. Donc, et là, comme d'habitude, les demi-dieux ont commencé à lancer des fleurs. Voilà, И тут, как обычно, полубоги начали бросать цветы и радоваться. Donc, et comme ça, Shivara est rentré dans le cœur de ses dévots. Таким образом, он вошел в сердца преданных. Donc, comme ça, le cœur des dévots sont devenus le lieu de pèlerinage. И вот таким образом сердце преданных стало местом пеленажа, паломничества. Shivara Deva ki jai, Jai Vijay ki jai, Gatra Kumar ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Donc là, on va s'arrêter pour prendre Varaha Prasad et Nityananda Prasad. Сейчас мы остановимся, чтобы принять прасад обоих святых, посвященным. Не святых, Господу Нитянанды и Шри Варахадеве. Потому что святой это еще не сам Господь Кришна. Хотя он тоже святой, но... Okay. Et après le prasad, on va avoir une petite Nityananda Katha aussi, parce que demain c'est l'apparition de Shri Nityananda Prabhu. И после прасада мы будем... Продолжим нашу катху. Продолжим, да, наши песни. Джай Шиши Гор Нитай ки.